Я пропоную почати наше засідання з хвилини мовчання за всіма українцями, які загинули в Донецькій та Луганській області на сході України. Тема сьогоднішнього нашого засідання комітету виїзного комітету. Дуже серйозно це відновлення інфраструктури Донбасу, це напрацювання шляхів координації та співпраці між галузями, Укрзалізницею «Укравтодором» та представник паливно-енергетичного комплексу. Це повернення нормального життя. На Донбасі для розвитку нашої неньки України. У нас у всіх є одне єдине бажання з тим, щоб якомога швидше відновилася економіка Донбасу. В першу чергу наш весь гіринично-промисловий край залежить від того, як будуть працювати наші інфраструктурні транспортні зв'язки. Ми, ми не можемо сьогодні в повному обсязі забезпечити роботу сталого розвитку енергетичного комплексу. Є в нас електростанції на території Донецької області, які виробляють електроенергію більше приблизно на 3%, ніж ми споживаємо. Але більшість з присутніх відчувають на собі. І ті підприємства, які є, вірне відключення, терміни, щодо ГАО і так далі. Причина лише одна: ми не даємо сьогодні можливості порожняка завантажувати вагони нашим українським якісним вугіллям, хочу підкреслити окремо. Тому що технологія наших теплових електростанцій така, що ми не можемо сьогодні, на превеликий жаль і на щастя споживати завезене вугілля з южних країн Африки. Є своя специфіка. Наступне питання. Сьогодні на вогодобувних підприємствах знаходиться понад 200 тисяч тонн. Це те вугілля, якого вкрай не вистачає сьогодні для економіки України і найголовніше для енергетичної безпеки України. Наступне питання це як ми будемо відновлювати наші дороги. Ви знаєте, що міжнародні експерти за участю Світового банку, Організації Об'єднаних Націй, а також Міністерства інфраструктури і Міністерства промислового розвитку, вони зробили аналіз, наскільки сьогодні ураджений наш край. Приблизно збитки складають до 1 мільярда доларів. Таких, звичайно, коштів в державному бюджеті передбачити буде дуже складно. Половина з них на відновлення це є кошти, які треба на відновлення саме транспортних засобів. І тому для того, щоб в нас повністю збалансовано працювала вся інфраструктура, необхідно буде залучати як місцеві інвестиції, так і зовні інвестиції. На сьогоднішній день в енергетики зложилася дуже важка ситуація. Ви прекрасно об этом знаєте. Уже несколько месяцев в министерстве введено чрезвычайное положение в энергетике. Отсутствие достаточного количества угля на тепловых электростанциях. На сегодняшний день не резерва находится 20 энергоблоков, фактически мощностью 5000 мегаватт. Это в основном энергоблоки, сжигающие уголь так называемой шовой группы. Обеспечение тепловых электростанций импортным углем по разным причинам на сегодняшний день не стабилизирует ситуацию в энергетике. По этой же, по этой же причине у нас на, на электростанции находится вне резерва один блок 300 мегаватт, который так необходим энергосистеме для того, чтобы сбалансировать часы пик, нагрузку. На Углегорской СТЭС установлено оборудование, предназначенное для сжигания угля газовой группы и в основном поставщики этой газовой группы находятся у нас в Донецкой области. Это государственные предприятия «Селидов уголь», «Красноармейский уголь» и многие другие. Запасы и возможности которых позволяют обеспечивать нашу станцию в полном объеме углем для работы трех блоков по 300 мегаватт с полной нагрузкой. Но проблема одна – поставка угля в связи с изменением маршрута движения вагонов. Прежде вагоны с углем на станцию доставлялись через станцию «Углегорск» и протяженность маршрута была Около 200 километров. Теперь маршрут увеличился до 740 километров через станцию Попасная. При этом увеличение протяженности маршрута вызывает дополнительное количество подвижного состава, тепловозов и дизельного топлива. В начале декабря у нас на станции сложилась критическая ситуация. На складе было около 8 тысяч тонн угля. Мы работали одним блоком на минимальной нагрузке 200 мегаватт. И этого запаса хватало бы на четверо суток, но благодаря усилиям руководства Донецкой железной дороги и об администрации ситуацию удалось выровнять и стабилизировать. Сейчас на складе у нас 35 тысяч тонн угля, и это позволило включить работу второй по счету энергоблок для того, чтобы как, как бы уменьшить нагрузку на энергосистему. Фактически, данный, на данный момент баланс подхода и расхода топлива у нас фактически нулевой. Мы работаем с колес, накопления на складе угля нет, и такое количество угля на складе, которое я назвал, недостаточно для нормальной, стабильной и надежной работы станции. Ведь зима еще не началась. Мы не видели ни затяжных, ни крепких морозов, а при этом у нас еще есть город Спутник, который мы снабжаем теплом и горячей водой. Только стабильная работа транспорта поможет обеспечить нормальную работу тепловой электростанции. В случае малейших сбоев, особенно в зимнее время, последствия могут быть непредсказуемы. Поэтому для обеспечения работы нашей электростанции нам необходимо в сутки чтобы хотя бы балансировать до 10 тысяч тонн угля, это около 150 вагонов, для работы хотя бы двух энергоблоков и накопления хотя бы небольшого количества угля. Будет такое, мы сможем и поднять и третий блок. Основное, еще раз говорю, уголь наш, Донецкий, который лежит здесь рядом, а станция наша простаивает из-за его отсутствия. Краснольманская дирекция дорожных перевозок является структурным подразделением Донецкой железной дороги. Значит, основная задача, которая стоит перед краснольманской дирекцией, это зарождение вагонопотоков, поезда потоков. Так э, на станциях нашей дирекции зарождаются потоки, которые направляются на Принепровскую дорогу, на Южную дорогу. Кроме этого, взаимодействуем мы с другими дирекциями нашей э, дороги. Это с Луганской и э, с Ясиноватской дирекцией. Какие же вагонопотоки здесь зарождаются? Здесь зарождаются как поезда порожние, э, состоящие из порожних вагонов под погрузку, так и груженные, в том числе и с углем. В связи с тем, что станция Горловка и Никитовка у нас э, на дирекции являются не э, содействованы. Работники находятся на простое. Поэтому весь поток, как сказал предыдущий докладчик, направляется через станцию Попасная. Да, это получается в сторону. Значит, <coughs> что касается э, того потока э, вагонов, которые требуются, как сказал предыдущий докладчик, то дирекция готова на сегодняшний день обеспечить пропуск данных поездов, которые будут идти из Красноармейска через, соответственно, Приднепровскую дорогу, через Южную дорогу и поступать к нам по стыку Лозовая, перерабатываться по станции, сортировочной станции Красный Лиман и далее следовать на Попасную. Имеется Имеющиеся проблемы, которые есть на дирекции, они связаны в основном с восстановлением, с восстановлением разрушенной инфраструктуры. Уже многое было сделано благодаря руководству и помощи руководства Укрзалезницы. Однако еще очень много предстоит сделать. Не хочу вдаваться в цифры, это очень большие цифры. Почему не получается, хотя бы полностью? привезти весь туда из Первомайска или сейчас, да, сколько там, или из Селидова на да, Югорскую ТЭС, чтобы загрузить эти блоки дополнительного. Где, где основная проблема? Где выставить? Станция Улигорск является на нашей дирекции. И для меня э, проезд на станцию Улигорск осуществлялся через станцию Горловка. На данном этапе ни станция Горловка, ни станция Никитовка не ни проездные, нет проезда. Станция Никитовка находится в буферной зоне, станция Горловка находится, будем говорить, в зоне боевых действий. Соответственно, чтобы объехать данный участок, было принято решение вагонопоток направлять через Луганскую дирекцию, то есть через Попасную. А на, сколько, а на сколько дополнительных километров нужно проехать? На 500 километров. Это если оно вокруг пойдет с Красноармейской, это ж, я же вам объяснил, что через Приднепровскую, Южную и Я как раз хотел спросить, что нет другой, вот дороги назвал, было 200 километров, да, поставка, блядь, 3700. А что нет другой дороги? Только так можно ехать, э, только через Лазовую, вернее, через попасную, попасную другой нет вообще. И вы не хотите просто помыслить в мозгах? Поймите правильно, станция Красноармейск. нет. Это единственная ветка, которая идет на есть, со стороны территории Вашингтона. Только с рода оттуда можно зайти? Да, да? только с той стороны. Человека. Получается, ветка идет через Синельниково, Лазарпую и Красный Лиман. Другой, другой ветки нет. Хорошо. Лисичанск и Первомайский уголь отправляют свои угли в Цукуриху на переработку. У, у, улучшается и потом мы возвращаем э, с тех же э, с Красноармейского участка возвращаем эти составы на Ульяновскую э, Грец. Проблема действительно есть у нас с электровозным ходом, потому что разрушена инфраструктура э, по, как сказал Сергей Николаевич, по Горловке и по Никитовке, поэтому мы идем на, 700, на 500 км э, больше. В целом на сегодняшний день дорога грузит 1215 среди суточной погрузки углей, из них 517 энергетических. Это же недостаточное количество. Если взять э, нормальную работу дороги вот назад, то донецкая дорога грузила порядка 3600-3650 вагонов э, углей. Из них половина была энергетика. Поэтому сейчас э, руководством дороги коллективом дороги. восстановленный ряд узлов. Это Ясиноватая, Иловайск. Сейчас начались работы по Дебальцеву. Фактически на сегодняшний день не электрифицированным, а путь восстановлен и готовы уже четыре состава западного управления Дебальцева сортировочное до Горловки, со стороны Ясиноватой до Байрака-Горловки восстановлен электрифицированный ход. В мизерных объемах ну, начинать работу можно. По э, Дебальцу сортировочно 1211 вагонов закрыто по станции. Из них порядка 800 – это угли. В целом по Дебальской дирекции 3854 вагона закрыто. Это есть проблема. Вагонов порожних у ТЛЦ мы э, ежедневно порядка 3800-4000 э, сутки по дороге. В принципе, для тех объемов, которые есть, это недостаточно. Закрыть самая большая проблема для нас это то, что закрыт Дебальцевский узел. Дебальцевский узел, Горловка, Никитовка, Непроезжие это основные электроходные пути, по которым велась основная нагрузка. Сейчас те технические возможности, которые у нас есть, мы после летних событий когда спад дороги был значительный, когда была проблема с контингентом, поэтапно смогли поднять уровень погрузки среди суток. Если раньше мы жили 90-130 сентября, октябрь 166-167, сейчас мы среднесуточно подняли 179. Скажите, пожалуйста, а сколько вагонов у вас застряло на территории ДНР По Дебальцеву дирекции порядка 5800 Вагонів. Я е, скільки залізниці, скільки приватних, не можу сказати. по тисячі з вугіллям, а в цілому по дорозі не запам'ятаються. Є указ президента, не постанова уряду про те, щоб Донецька, керівництво Донецької дороги переїхало в Красний Ліман. Чому не виконуєте? Е, не того, що е, Донецька дорога на сьогоднішній день 54 тисячі чоловік. 27 тысяч находится по украинской, на украинской территории, 25 тысяч на ЛНР, ДНР. Нельзя и руководство, и предприятие, и организация на сегодняшний момент это перенести на другую территорию, невозможно. Если это будет сделано, просто часть Донецкой дороги будет парализована, остановлена. Поэтому здесь нужно, я считаю, садиться, решать вопросы совместно определяет точки соприкосновения от всех, от размещения, потому что это семейные, семьи, квартирные вопросы, переселение, это половина дороги на одной стороне, половина на другой стороне. Поэтому я считаю, что просто нужно найти пути выхода, чтобы дорога осталась единым комплексом, работала слаженно, потому что если начнется отделение, то есть угроза в том, что... Будеть зброй роботи железної дороги, а прийде зброй роботи угольщика, металургів і А скажіть мені, будь ласка, а зараз на украде територія на українська територія станція відправлення кошти проплачує підприємство. А як вони ходять вас по Донецькій дорозі? Куди вони по спогадах? Де Наступають поступають центральний сервер рук у залізниці. А потом пропорционально тарифное руководство распределяется между всеми дорогами. Какой механизм выплаты зарплаты отделения дороги, которая находится на территории? Начисление, начисление производится на карточке, а там, где работают банкоматы, экспресс-банка, ощад банка, люди находят возможность получать. Или же минимально, где есть билеты собираются, значит, предприятиям в узлах выдаются, как в старые времена, по ведомости. Да. Основна схема не змінюється. Основна схема начислення на карточку, банкомати люди отримують. А скільки ви проплатили за, за матеріальні товарні цінності в листопаді, в жовтні місяці, які суми? И сколько закупили в Донецке мы в Донецкой области материалов? Ну, мы закупали, если таких цифр нет, закупали э, в основном для энергетиков, для, для путейцев, для того, чтобы восстанавливать инфраструктуру. Закупали, энергетики закупают, э, в Запорожье контактный провод закупали, закупали запчасти по Киеву, путейцы не скажу, сказать где. А вы находитесь в Донецке, вот какую-то вы пытаетесь консолидирующую роль играть или нет? Ну, у нас в управлении дороги находится и Министерство ДНР, через которое мы ежедневно все проблемы, которые пытаемся достучаться, проблем очень много. Достучаться, пусть они решают на а уровне. Куда? А куда вы стучите? У нас есть в управлении дороги сидит министр транспорта ДНР Кузьменко Семенович. И через него пытаемся мы достучаться. То есть, ну, поймите, поймите структура структура и специфика работы. То есть вы контактируете только с ДНР, а вы с Залезницей эти проблемы не? Нет. У залезницей мы же это проблемы да, это мы с утра и до вечера. У Залезницы, у залезницы наши проблемы знает так же, как и мы знаем все эти. Но те проблемы, которые на территории возникают. Еще один вопрос. Вот вы сказали, что на определенных участках там горло, как вы называли. У понятно, нам сложнее. Горлок, горловка, там меньше проблем. Если то, -то, работа может идти. А что этому мешает? Вот завтра пойдет вагон, он дойдет или его разграбят, остановят, порежут на металлолом, что с ним произойдет? Вы имеете в виду... Ну, если пойдет через, через горловку состав. На, на, на ту же самую улегорку, вот ему это самый близкий пункт. Он не будет разграблен, но для того, чтобы проехал через горло Павлевард, нужно договоренности не, не моего уровня, поймите. Техническая, я, я сказал, что техническая возможность на сегодняшний день у нас есть. Мы восстановили пусть габарит электроконтактный э, провод в габарит, там где были повреждения. Путь восстановили теплотягой с Дебальцевом мы до Горловки готовы сейчас работать. Из Горловки дальше уже электротяга на Ясиноватую, на Красноармейске дальше, дальше вывозим. Почему через можно, чем они отличаются, а через Горловку нельзя. Через Горловку взорваны мосты с Байрака на Никитовку и Горловки до Никитовки. Да, Зорваны мосты, да. Сказать, можно ехать. Же... Не, я говорю, из Дебальцева ехать до Байрака, Горловки, потом едем на Ясиновату, дальше едем на Красноармейский или Лозовую. Цілом 13 мостів було звернуло по дорозі, які врішають роботи інфраструктури. Часть мостов восстановили своїми силами. Так можливо налагодити такий маршрут? Ну, так що мішає? Мамасти, ма ну, переговорний процес і встановлюють інфраструктуру мостів. – Мости давайте ви такі що сказали, маршрут, що можливо пропластиє, про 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 щоб йшов із Дебальцева, Байрак, Горловка, Ясиновата і Лозовая этот маршрут вже е -е, є. Из Горловки до Ясиноватой на Лозовую электрифицированы, где затраты минимальные по топливу, по локомотиву. Единственное, говорю, договоренности по сопредельным территориям. Так это будет ближе, чем через да, Ну, да, Конечно. А в китке это ближе будет? Два раза. Нет, но ну мы опять возвращаемся, это будет с Лозовой на Славянск, э, Славянск-Красный лиман и через Север на но Это ближе будет километров на 300. 30 или 300. А кожна того, що вишає? Прости із Чекайте, Чекайте, чекайте. Скажіть, буквально. Так, е е е е Ви сидите в Донечку, е е кошти вис, отримувати, вис, ви домовилися, щоб а, а щоб маршрути йшли скорочення, то ви домовитися не, не домов. можете. Дело в том, что буквально два дня назад мы восстановились с Дебальцу, когда я в прошлой неделе провел совещание по Дебальцу, когда более-менее ситуация стала спокойной. Проблема в любом восстановлении любого региона – это наличие военных действий. Когда стабилизация, стабилизация есть по военным действиям, в прошлую неделю проведено было расширено совещание в Дебальце со всеми руководителями. Были э, представители саперов, военные. Наметили план действий. Изначально э, наметили путь из Дебальца в сторону Горловки, потому что инфраструктура там более-менее восстановлена. В сторону Алчевска есть проблемы, в сторону Фачевки есть проблемы. Поэтому изначально, для того, чтобы развязать Дебальцевский узел, направление было выбрано гор, Байрок-Горловка, дальше, горловка дальнейшей там, где работает инфраструктура. Поэтому прошли неделю саперы, просмотрели те замечания, которые были два, потом третий путь, все свои вопросы подняли. После этого идут путейцы, энергетики, связисты, которые оценивают, насколько ущерб восстанавливает свою инфраструктуру, описывают свою. Поэтому пока энергетики еще не восстановили, путейцы восстановили чисто путь и дали возможность выехать тепловозной тягой из Дебальцевского узла в сторону Байрака и э, Горловки. Это буквально два дня назад, э, исполняя себя начальника дирекции, дал, что мы в габарите сделали, и, и, и имеется возможность. Подготовили по паркам 4 состава, ну, военные сказали, там по 50 не дадим, по 25. Но ну, 4 состава западного управления уже углей подготовлены для отправления. Вот мне скажите, пожалуйста, 6 тысяч человек, работающих железнодорожников. Вы сегодня не дали полностью зарплату за декабрь месяц. Люди идут сейчас неоплачиваемый отпуск с 28 по 18, без единой копейки. Без единой копейки. Вот такое все у людей. Практически работы нет. Вы сказали, что горючее есть. На сегодняшний день в локомотивном депо, да я официально заявляю, 2,5 тонны дизельного топлива. Практически все стоит. Для того, чтобы сортировать вагоны, надо на горку подать состав, а с горки потом на горку нечем вывести на сегодняшний день полностью. Я разговариваю, разговариваю, так все-таки я хотел бы знать, почему мы через попасное не гоним уголь? Ведь люди, ж, э, просто будоражим людей. А почему мы через попасное не гоним через уголь? А? Почему вы решили, что вы не будете на Улигорку поставить? Поставь, а? Поставить, Поставляем ежедневно. Сегодня за 26 два состава на Улигорку. поставить 10 тысяч тонн в сутки? Порожняк и погрузка. Ну, 20... Порожняк, 20... Вся... За... вся дорога может его найти, эти 10 тысяч вагонов, которые вы поставляете? 10 тысяч вагонов не нужно. Порожняка всего 3 800 на дороге. 150-200 вагонов. Неужели вся дорога не может найти? Вы Выгоните оттуда. Вы все равно гоните через Красный Лиман в ту зону вагоны. Ну, вы это, не без... назад, это... Не это сказать, беспредметный но... разговор непрофессионала. профессионала. По... еще раз говорю, не это беспредметный, вы не, Люди не понимаете... Остаются... Люди остаются без ничего на сегодняшний день, 6 тысяч человек. А вы понимаете, 000... что, что мы не остановили выплаты заработной платы? У нас уменьшился континент на 7 тысяч. Объемы, Я вам... если вы внимательно меня слушали, если год назад еще было 400 тысяч, то сейчас начинали мы с 90 тысяч, 130, 160, сейчас у нас среди 178 тысяч. Это дает нам право только выплатить нам заработную плату. А, а то, нету, что... Значит, надо ее просто проследить, где остаются деньги. Да не ни деньги, не ни деньги остаются. Деньги Наш, наши, наши, счета... У вас, было, у вас, было, по сентябрю 40 выдачей. На сегодняшний день 35 выдачей осталось. Почему вы по какому, по, по какому по Эс, один, Сейчас как раз наоборот выдачи увеличились. Я вчера, даем... повторяю, вчера было 36 выдач. Сегодня ночью мы сдали 20 поездов на Лазовую. Ночью, но и вчера сдали раз, больше 20 поездов на Лазовую. Поэтому если вы не перейдете в Красный Лиман, толку не будет. Никакого толку не будет. Нельзя ее двумя управлять. И Хорошо. Тот управляет, и тот управляет. Я Это толку не будет от дороги.